Привет, меня зовут Катя. В этом ролике я расскажу вам о чайнике Bosch модель TWK60088. Чайник кофейного цвета, емкость 1,7 литров, мощность чуть больше 2 киловатт, дисковый нагревательный элемент. Довольно необычный дизайн. Удобно открывается крышечка, фильтр находится снаружи, его тоже, в общем, очень удобно, можно достать и поменять. Индикатор воды с двух сторон. Отдельная подставка, чайник свободно не вращается. Ну и также в подставку можно брать провод, если он слишком длинный. Спасибо.